Программирование Coaster Pager New. Шоколадка. Как запрограммировать Coaster Pager Шоколадка? Новый комплект пейджеров Coaster Pager New Шоколадка, как правило, полностью настроен, запрограммирован и готов к работе. И каждый номер на шильде пейджера соответствует программному номеру пейджера. Возьмем для примера пейджер под номером 9 и нажмем на клавиатуре передающей станции цифру 9 и Call. Пейджер активируется и подает сигналы приема. Поставим задачу перепрограммировать номер пейджера на любой другой, например, на номер 999. Для этого аккуратно отсоедините прозрачный шильдик с картинкой от вашего пейджера. Под шильдом на корпусе пейджера находится специальная скрытая кнопка для режима программирования. Возьмите авторучку или зубочистку и нажмите на скрытую кнопку один раз. После нажатия на корпусе пейджера «Шоколадка» засветятся 3 красных индикатора, показывая, что пейджер находится в режиме программирования. Теперь вам нужно выставить на экране станции новый номер, под которым будет работать пейджер «Шоколадка». Набираем число 999 и нажимаем «Call». После нажатия «Шоколадка» выдаст короткий звуковой сигнал. Это означает, что ваш пейджер удачно запрограммирован под новый номер 999. Для выхода из режима программирования повторно нажмите на скрытую кнопку. Проверим работу пейджера. Набираем номер 999. Как видите, шоколадка светится, подает звуковые сигналы и вибрирует. Таким образом, можно перепрограммировать все пейджеры шоколадка, выставив необходимый порядковый номер. Благодарим за внимание. Подписывайтесь на наши каналы, ставьте лайки и оставайтесь с нами.